Как бы печально ни звучало, но и в этом году, по итогам 8 месяцев, показатели младенческой смертности превышают республиканские. С начала года в Сибае родилось 684 ребенка, умерло 7, из них 2 не прожили и месяца. По структуре заболеваемости на одном уровне это поражение ЦНС, центральной нервной системы тяжелой степени, 3, органическое поражение головного мозга, поликистоз. 2 случая – это 2 новорожденных ребенка, причина тяжелой асфиксии в родах, внутриутробная инфекция, внутриутробный сепсис. Врожденная аномалия развития – 2 случая, 2 ребенка, 1 случай полная транспозиция аорты и дефект, и 2 дефект межжелудочковой перегородки. Инфекционные и паразитарные заболевания – это 2 случая, ОРВИ и молниеносное течение. 1 несчастный случай – асфиксия, случайное удушение в коляске. В структуре младенческой смертности на одном уровне находится смертность от отдельных состояний перинатального периода и врожденной аномалии. Нехватка специалистов, отсутствие современного диагностического оборудования, состояние здоровья и уровень жизни молодых родителей – вот основные причины детских смертей. В настоящее время в Центральной городской больнице существует острая нехватка врачей-неонатологов. Институт наконец-то возобновил работу по выпуску врачей-неонатологов по первичной специализации. И мы направили, они нам отправляли письмо, чтобы мы отправили, сколько нам нужно специалистов. Вот эти сведения мы все им отдали. Кроме этого, мы писали уже с апреля месяца в 2 кафедры по неонатологии, чтобы нам выдали каких-либо специалистов к ленор до 2-го года обучения. Но все нам отказывают, потому что их самих очень мало. По 1, по 2 человека на кафедре. И они очень сильно заняты, поэтому никто не может приехать нам помочь. Есть трудности и в плане оснащения медицинским оборудованием. Сегодня из 3 аппаратов УЗИ в рабочем состоянии только 1. Приобретение приборов ультразвукового исследования требует немалых затрат. Тем не менее, в этом году за счет средств родовых сертификатов ситуацию удалось немного выправить. Мы купили аппарат «Поток», установили в родильном зале, так, искусственную вентиляцию легких сразу же, и аппарат же поставили в операционной при необходимости. Сколько стоит? Ну, они около 200 тысяч. Потому что они тоже деньги. Потому что, за счет сертификатов? Да, за счет родовых сертификатов. Закуплено лекарственных препаратов Курасов на около 1 миллиона. Потому что на каждого ребенка это 1 флакон стоит 25 тысяч гривен. И кроме этого, для осложнения родов и послеоперационного периода мы покупаем тоже препараты очень дорогостоящие. Но тройник сам тоже самое, потому что без этого тоже как Пабл, там упаковка стоит около 15 тысяч, 20 тысяч гривен. Жизнь и здоровье новорожденных уязвимы. Сохранить, помочь, предостеречь. Основная задача, стоящая перед врачами и службами, несущими ответственность за жизнь тех, кто нуждается в этом, как никто другой. Луиза Мустафина, Радмир Сингулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.